Стихотворение «Храп» от Дмитрия Быкова на первый взгляд описывает простую бытовую ситуацию – невозможность уснуть из-за чужого храпа. Однако постепенно становится понятно, что это не просто зарисовка, а более глубокое размышление. Автор показывает, как обычный звук превращается в метафору. Храп здесь – это не только физическое явление, но и проявление чего-то скрытого внутри человека, чувства, неконтролируемого, неподвластного сознанию. Сначала герой раздражен другим человеком, но со временем приходит осознание, он сам становится таким же. В стихотворении поднимается тема потери контроля над собой. Тело начинает жить отдельно, и человек уже не чувствует его как полностью свое. Также важна тема изменений. Меняется голос, внешность, и даже собственное отражение кажется чужим. Особое место занимает ощущение раздвоения. Возникает чувство, что внутри есть кто-то другой. И в финале становится ясно. Храп – это не просто звук. Это символ подавленных эмоций. Как будто сама душа, запертая в теле, пытается заявить о себе.